Новинки в магазине Мастак – ударные головки Pro Star Tool. Предназначены для ударного инструмента, изготовлены из прочной хром-молибденовой стали с фосфатным покрытием. Головки шестигранные и бывают в нескольких модификациях – классическая стандартная, глубокая головка и глубокая тонкостенная для удобства монтажа автомобильных дисков. Все они под большую трещотку на полдюйма и имеются у нас в ассортименте в самых популярных размерах. Головки устойчивы к высоким динамическим нагрузкам и находятся у нас в отделе слесарного инструмента. Приходите, ждем вас за покупками, магазин Мастак.